Блядь. Крыша еще в чувство не приходит, блядь. Даже если поспишь, она все равно уходит в сторону, блядь. Аптека. Крыша теперь назад вернется недели через 2,5. Приедешь, еще будет потом свистеть, блядь. 3 азиата, слышь. Я такие регионы у нас и не видел, если честно. 28 ни разу. Вообще. О, леворукий, глянь, инвалид. А вот еще один. Не, здесь леворуких побольше, конечно, чем во Владивостоке. Ну, может быть, процента на 3. Если там 6-7%, то здесь, может, не знаю, 10. Че, как в Китай пойдем-то, я не пойму. Дай мне свой паспорт, я схожу сам. А ты меня здесь подождешь, вон. Я тебе бинокль дам. Я изменился. Вон с той крыши я помашу рукой. Где вон юань, дунь. Дунька юаньская. Да.